Да, Петрович. Леонид Борисович, да. Добрый день. Ну, я сходил туда, да. Вот. Ну, предельно хороший, абсолютно корректный, так сказать, и парень как бы сказал, что вот от Бирюкова поступило, как бы, да. Ну, понятно, да. Абсолютное говно, а? Да, то есть, вот. Я его спросил, а это самое, он говорит, знаете, говорит, это самое, у нас, говорит, вот это важная информация, у нас, говорит, на Соколова дело уголовное возбуждено, говорит. Отлично. Я потом вернулся к этому вопросу, я говорю, а в связи с чем возбудили? А, говорит, он опубликовал распечатки телефонных переговоров, так сказать, они за вмешательство в частную жизнь, там, я потом адвокату говорю, я говорю, нам, может быть, это поможет и в этом самом, ну, то есть, как бы дополнительно, у нас так там все достаточно четко, так сказать. Петрович, вот. Я, знаете, что хочу вам сказать? Вот эти бумаги, что Олег достал, да, они гадкие. Абсолютно. И они абсолютно лживые. Сработала их Ольга Костина. Просто к бабке не ходи. Да. Ее рука видна по окантовке, по желанию получить санкции. И через Витю Иванова завели на Бирюкова. Через Витю Иванова завели на Бирюкова и так далее. Вся цепочка. Я думаю, что в принципе надо отпор уже давать. Там смотрите, какая ситуация складывается. Я вам просто вот тоже вам для размышления. Да. Значит, Саша мне Духанин, Саша бьется, так сказать, как бы по борьбе с коррупцией, они жуткую справку вообще подготовили на Бирюкова, да, и пытаются ее все время пробивать, да, вот, принять решение на комитете и запустить этот самый Устинов и этот самый наш друг Колесников, так сказать, постоянно их уговаривают, тормозят. У них факты как бы там такие подтвержденные. Агапов есть, кстати, федерации, не забудь. И неопровержимые. Вот я сейчас с Сашей пойду встречусь, мы с ним вчера разговаривали, и подумаем, как эту справку или утекать ее, так сказать, средства массовой информации. Казаку дать. Вот. Ну, то есть, понятно, да, казаку дать. Вот, ну, то есть ее нужно сейчас ей придать просто широкий. Утечь и вся федерация вернуть. Да, и, так сказать. Я считаю, Петрович, мы же опять с вами что творим, да? Мы опять, отмахнулись, типа, это сука. Ведь смотрите, она же ровно преследует компанию в лице вас и меня, да? Она просто ёбнутая психическая дура. Да. Мне вот Ольга Романова сказала, вы зря на не обращайте внимания, у нее, говорит, есть план уебать Невзлина и Кондаурова и довести их до тюрьмы. Она ненормальная, да? И мы на нее плюнули. А у нас сидит враг, да еще облеченный мелкими наполномочиями в администрации. И в администрации ФСБ, да, при ФСБ, которые, блядь, все используют для того, чтобы нам срать. И каждый раз, когда какой-то у нас конфликт или всплеск, появляется это говно, и начинаются всякие эти штуки. А мы это все прощаем, мы же как бы лояльные, да, там. Да, мы корректные. Мы корректные. Они там, блядь, сами себя взрывают, они там устраивают это самое, из этого длинные схемы, да, выходят на банкомат в Тамбове, пишут там глупости, блядь. А потом он оказывается сотрудником ЮКОСа на тот момент, а не мэрии, да, там. Ну, все смешно, хорошо. Искажают решения судов, в том числе по Рыбину, да, который... Да, там Верховный суд, я прочитал, я говорю, да что они охуели, я говорю, я сам занимался этим Верховным судом. У нас есть решение суда по этому Верховному, они пишутся ровно наоборот. Да, поэтому это все, конечно, надо будет отразить в справке Путину, потом отдать, но это отдельная тема. А отдельная, просто как-то вот наша эта самая предельная корректность и честность, она меня тоже уже затрахала. Ну что же такое? Вот ни в одной даже западной стране никогда бы никто бы не рискнул тявкать на слона просто так вот и безнаказанно. Они все равно нашли бы легитимный, но жесткий способ наказания. Я буду думать. Да, давайте подумаем. Я еще Шестопалова сегодня вызову все равно вечером, потому что его это в первую очередь касается. Да, я буду думать. Надо защищать свои интересы. Да, нет, просто да, потом, понимаете, таких гнид вообще, это какие-то гниды вообще. Вот, конечно, это вызывает некое мерзкое, брезгливое чувство такое, понимаете, поэтому и не хочется вот, потому что, они же... что она нам будет мешать, эта тварь, она нам будет мешать и в политике, и везде, она будет срать, делать журналы компроматов, да, входить в контакт с каждым заказчиком, типа Богданчикова или Кантора, да, у кого есть деньги, да, с тем, чтобы зачем... Рыбин, это тоже теперь Богданчиков одно лицо. Да. Зачем нам это, я не знаю, почему мы такие добрые-то? Посадить тебе не матери или там, я не знаю. Нужно найти, надо решение. Надо думать.
А этого, значит, там есть уголовка, значит, надо думать, как ее... Я с ним говорю, а можно ее? Он говорит, так, она тлеющая такая уголовка, потому что там, ну, есть сложности в доведении до суда, но я думаю, тут надо бы думать о том, как стимульнуть это дело все, блядь, и этого Соколова тоже. Сучонка. Ну, про эту семью тоже подумайте. Ну, буду думать. Я вообще, честно говоря, о них периодически забываю. Вот я вообще их не помню. Но вы знаете, что они они всплывают все время. Они периодически дарят то бессонную ночь, то 2 часа нервов. Да, это точно. Я вот, они как всплывут, у меня, так сказать, давление повышается. Нам же надо эту самую страну делать, а не... Да, это точно. Есть, обнимаю. Есть. Я вас поздравляю, но я в общем не сомневался, я надеялся, что это так. Нет, абсолютно нормально, абсолютно лояльно. У нас потом, если все нормально, у нас к нему бизнес один есть. Потом расскажу. Ну, он приличный парень, это его ведомство тоже посоветоваться. Это его именно хамовником. Вот так, да? Хорошо, Леонид Ильич, спасибо.